Значит, вот это втулка редуктора. Потом, видите, вот здесь вот трещины тоже. Но эти резинки еще походят. Они вот амортизируют. Еще мягенький. Также посмотрели подвесной. Вроде тоже еще нормальный. Посмотрели подушки двигателя. Течет масло с коробки, сочится вот здесь вот. И сальник, походу, мотора. Его тоже придется поменять. Вот. Амортизаторы и сальные блоки, все в порядке. В общем, вот так вот. Сейчас посмотрим. Потом скажу от эффекта. Попробуем поменять один сальный блок редуктора, который регулирует его вверх-вниз.